Никому не нужна такая хуйня. Могу выслать. Опора отсека называется. О. Опора отсеков. Я хочу себе в лес такую хуйню утащить. Да будет вообще заебись. Лодку можно прятать. Мотор тут прятать. Крышку только сделай, все. И забыл. Вот так. Вот такая вот хуйня-то. Стекло. Волокно ему нихуя не будет. Как бы так.